Друзья, всем привет! Сегодня у нас третий день нашего выезда на водопад Храпово или Каргаксу в Акташе, Республика Алтай. Вот. Сегодня проводим занятия с акьей, обвязка, подъем, спуск, эвакуация пострадавшего со льда и все в том духе. Вот. Как бы день сегодня хороший, прям такой солнечно, ярко, тепло на улице, хорошо. Живем также в пожарной части села Акташ. Сейчас уже КамАЗа прогрели. Собираемся, получасовая готовность и выезжаем. Прям просто погода шепчет, чтобы мы сегодня на льду полазили. Ну вот и все. Теперь до включения на льду. Да нафотаем. С акьей будем работать. На ней оттяжку. Ты с оттяжкой ее, да? А это сушить надо. О. Положи его. Пусть он здесь. Выдаю. Понял. Страховка готова? Готово, все. Понял. Аккуратно, Маш. Ну вот, друзья, сделали 2 станции. Зацепились. Сейчас будем поднимать акью. Зацепились. А я уж не знаю, как сказать. Заякорились, зацепились, херово, поймешь. Короче, вот все, зацепились. Сейчас будем акью поднимать сюда. И дальше уже занятия проводить с ним. Вот я на станции, на скальной. 2 крюка и френд. Ну, пацаны на бурах на станции сидят. Максимка прям вообще счастлив. Всем привет, друзья. Ну, Витяня пошел. Все, нажимарит. Что, страховку не будешь? Веревку красную надо. Макс, Я веревку эту красную забирайте туда наверх. всю полностью? Да. Ты устал? Макс, выходи сейчас. Которую в рюкзаке ты притащил? У нас получается, смотри, смотрим. У нас получается 2 веревки. 2 веревки основных идут на акью и одна еще подстраховывающая еще одна. То есть 3 веревки. Вот кайзер, тут она у нас прицеплена. Вон пробойник снимаю.
Что, Димон, ты меня будешь пускать, да, получается? Я сопровождать тебя буду. Сопровождающий. Сейчас это еще выбирай. Здесь видим. Здесь надо 2. Угу. Два карабина развернуты в противоположную сторону. Угу. Вот в таком ключе. Так, эту еще подтянуть, нет? Теперь, Эту подтягивать, нет? Ну, сейчас надо попытаться вывеситься. Во-первых. Второе. Надо тебе вот это к себе, Макс. Основное. Это к Да. Диману. Диман же Ну, пойдет. да. Давай к Диману. Вот, тебе это самое. Давай. И это самое. Че, Михалыч, готов только конец? Да, да. Давай, запускай вот сюда. Ага, там выйти. Стой. Сами зацепим. На, Давай. я тебя держу. Сюда же это тоже Это там включаем. станция, да? Ну это, по сути, она сейчас как судейская идет вообще по технике вот так. 2 веревки рабочие основные и Ага. третья Одна страховочная. одна страховочная еще. Ага. Вот, поэтому это как бы правило. Один человек 2 веревки, 2 человека 3 веревки. И все. А его увязали хоть? Зачем? Как это увязали? Кого? Ну так не как я, наверное, а к веревке, которую спускать будет. А то вдруг как... Чтобы он так вот. Ну, чтобы я сам один не съехал. Да. Сейчас я объясняю. Смотри, у тебя ус где он? А вот он прям перед рукой твоей. Вот. Короче, У кого? У Вити или у меня? у тебя. У меня вот. У тебя один конец должен быть сюда стегнут. Это самое. Второй. Скажи, ебался какой-то. Вот. А второй к нему. У него тоже 2 конца. У него сюда конец и к тебе конец. Understand? Угу. Смотри. Не выстегивайся, ты чё? Так, развернуто в разные стороны. Развернуто. Так, твой ус здесь один. Мой вот он один. Один за него. Второй еще к Диману потом. Один. Все. Так. Тут корзинка. Ты. Вешаем. Так, все муфты проверил. Да, все Всё. замуфтовано. Все, давай. Ну, сейчас. Давай. Я потащу сейчас чуть-чуть это. Вправо чуть-чуть. О. Че, Макс, не тяжко, да? Нет, я просто проверял. Я тут маленький карабин. Тихо. Стоп, Держать тебя будет? стоп, все, зафиксировались. Все. Ага. Диман, отпусти Акью. Так, смотришь, Акья, вот смотри, этот, вот ты видишь, вот эта слабина, вот эту выбирай, Вот эту. вот эту слабину. Поэтому здесь и стремя вяжется, чтобы ты это смотреть. Я понял. Я ищу еще один карабин, чтобы мне такого сильно. Про что ты говоришь? У меня только один палец заложил. Сейчас ты стой как есть. Давай протравлю. Дай мне слабину сюда. Всё. Тёма, держи. Я держу. Сейчас его выберем. Даже карабин узнать.
вот этот карабин не должен куда-то встегнуть? Нет, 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 нет. Прям так и должен, он Нет. сам. Все правильно. Он просто должен был не так стоять, он должен показывать. Он должен вот здесь вот стоять. Ну, И серьёзно. чтоб ничего ему не мешало. Да. Он у тебя еще и ребрист, и со всеми этими. Давай, ну ты понял, да? Да. Давай. Готовы? Готовы? Дим, как? Нормально пока? Кстати, нормально. Да? Вообще нормально. Ага. Держи его. Да? Держи его на твоей веревке. То мы на твоей держимся, да? Просто команду подай, стоп и все. Теперь он по твоей вине. Все твои романы, тяжелый вид спорта. Каждый бывший уводил из зоны комфорта. Каждый бывший тренер личностного роста. Ты стала хитрее, детка стала взрослой. И на этой дискотеке ты не плачешь вокруг. Под любимые треки, маскируя душ. Будешь твое сердце отточил, взрослые как нож. И оно превратил с драгоценными нотами. Теперь он пьяный по твоей вине. Творится, царится, а земли взгляды люди холод в спине. Он просто не может тебе не раствориться. Раньше проплыл, раньше попал, а кого стесняется, а кого сумуется. Раньше проплыл, я в центре зала. Пусть он танцует, пока танцуется. Выдох, вдох, мэйти дыши, ты не кушай плохо. Это начнешь, это круто, только аутентично. Это такой милый, это допустим поэтично. Глаза в глаза, просто по низам. Дух Джули здесь, скоро на себе и воздуха. У девочек отзались, теперь не косила лица. Лишь в этом зале каждый в курсе, кто тут царица. И на этой дэнс-площадке тебе больше нет вкус. Песни после траишь сладкий, и он проиграет чувства. Он не ожидал последствий, не просчитывал риск. Ты уйдешь по-королевски и уедешь по-английски. Теперь он пьяный по твоей вине. Царица, а земли взгляды люди холод в спине. Он просто не может тебе не раствориться. Раньше проплыл, раньше попал, когда он стесняется, а как он сумуется. Раньше проплыл, я в центре зала. Пусть он танцует, пока танцуется. Выдох, вдох, мэйти дыши, ты не кушай плохо. Это начнешь, это круто, только аутентично. Ты такой милый, ты допустим поэтично. Глаза в глаза, просто по низам. Дух Джули здесь, скоро на тебе и воздуха. У девочек отзались, теперь не косила лица. Лишь в этом зале каждый в курсе, кто тут царица. Раньше проплыл, я в центре зала.
понемногу покоряем высоту, но не полностью. Но хоть чуть-чуть сегодня поднялись. Делаем до тихой станции, поднимаемся, вывешиваемся. Последнего он собирает уже все буры, все собирает. Так что как-то так он. Максимка уже уставший. Витяня красавчик держится. Первый раз вообще на лед человек приехал учиться. С кем? И он старшой наш идет. Сейчас это самое. Смотри. Это все. На. И через петлю Прокидываем веревку. накидываем. Надо запомнить, как, на какой стороне узел. Понимаешь? А зачем? Чтобы спуститься Чтобы потом. вот ту веревку тянуть, которую надо. Так. А, это ты самосброс сейчас хочешь сделать? Мгм. Можно трипайном связать, можно вот так сделать. Все, понял. Так, Понял я тебя, сейчас у нас понял. получается вот это вот, чтобы мы лучше понимать, вот это, которая висит, за нее и надо тянуть. Угу. Понял? Угу. Все, давай на корзину. Сейчас, покажи. А, еще. Еще? И та, которая к станции прицеплена, ту и будем тянуть. Да? Та, которая внизу к станции Да, прицеплена. да. Нам не это. Готов? Всё. Так, а вот этот надо. А, вниз кидай сразу. Веревка! Спускаюсь! Ты вот эту от станции, да? Я не трогал ее. Да Макс ее отцепил. Хоть узел оставил. Пань, что мы за нее тянуть будем. Угу. Ну все. Третий день отзанимались. Сейчас будем собираться уже потихоньку снарягу перебирать. Все просушивать, пока есть возможность. Домой завтра только поедем. Получается, утром проснемся там пораньше. Да, будем выдвигаться еще до дома часов 8, да, где-то так ехать. Поэтому вот. Сейчас до магазина пошли. Братцы, За витамины. вы довольны Да. проведенными занятиями? Было классно. Сейчас перекусить что-нибудь возьмем. И все, и нормально будет. Да, и мы, например, вот двое ляжут, да, а вторая двойка может в это время уже это, протяжку делать.
в принципе, нормально, нормально. Тут будет одежда, еще каремат сверху там, что-то такое. Обязательно надо утеплять, потому что Время долгое. Стоп, усы не забывайте. Усы-то сейчас замотаете. Под усы. Чего? Потому что поверху сюда. Под усы, под усы, под усы. Если у тебя бедро, да, допустим, то мы фиксируем тазобедренный, коленный. Я уже сразу в КамАЗ положу. Ну, если есть возможность. Ну и здесь почему обвязка? Потому что два уса от него. Один сюда, судейский карабин пошел, один себе. Да, то есть он обязательно в обвязке должен быть. Привязан, там, никакая разница. То есть он и сюда застрахован, и к сопровождающему тоже застрахован. То есть вот так. Ну и здесь тоже полугриппально вяжем, да, везде? Ну это когда вывесились, отрегулировали его. Ну вот как здесь, да? Да, ну как сегодня вывесились, стали, подрегулировали, там где-то что-то подтянули, и потом... Ну, это обязательно. Вот это Да. обязательно, потому что поползет. А если, Может, если берем его под вертак, то тогда, конечно, надо сразу вот взяли сюда карабин, сцепили и уже развесочку сделали. Видишь, как? Ага. Вот смотрите, вот прикиньте вес парня, да? Вот этот здесь должно быть 2/3, а здесь 1/3. Вот это должно быть. Да, у него Длина вот сюда этого должна быть. стропа. Вот сюда. Давай вот так вообще. Еще выбирайте. Выбираем. Сильно тяжелый. Нормально. Если что, это не я придумал. Ты думаешь, ты сколько весишь? Ну, А это мы нормально. больше сотни таскали. Ну, по 120. Нет, ну больше сотни таскали это, просто надо прикидывать, елки-палки. Если человек сидит за компьютером, елки-палки, у него жопа, блин, много весит. А если человек, более-менее так развитый, так у него... Гимнастик, у него трапеция Так, развитая. главное это, пострадавший не потравмирован. Видишь? Все равно. Ну, еще чуть-чуть. Ну, это понятно. Ну ладно, понял. Ну это поняли, да? Вот так вот обогреваем будку погельной лампой. Вибаста у нас накрылась. Сейчас вот 9 часов езды. На улице минус. Ну вот сейчас вот так вот лампой маленько нагреем будку и поедем. Оделись все самые теплые вещи. И в путь. Все, друзья, сейчас грузимся, загружаемся, собираемся и едем. Ну все, друзья, сегодня 4-й день, это заключительный день. Сейчас мы вот уже собрались, все уже загрузили. Сейчас вот будку прогреваем. Я в одном видео там записал, потом вам покажу. Все, сейчас уже собираемся полностью все на улице и едем домой. 9 часов езды нам предстоит. Не знаю, как мы без обогревателя, но как-нибудь справимся. Что, первый раз, что ли? Что могу сказать? Прям полазили, вообще шикарно. Жаль, полностью не покорили, но на следующий год оставили. Ну ладно, спасибо, что были со мной, с нами, смотрели это видео. Всем счастливо, пока.